Всем ассалам алейкум, братцы! И сегодня мы будем играть в Мети. А это игра Мети. Все ее, мне кажется, знают. Ну, вот, не все. Вот. И я хочу пройти ее на... Ну, все концовки хочу пройти. Алан, Эмили, Юджин, Адель. Погнали, Алан. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, и я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Мне хотелось такую... Бла-бла-бла-бла-бла-бла. Или это слушать, лучше посмотреть, лучше сразу начать. Так. Нужно выбраться отсюда. Давайте выберемся. Так. Я в нее не так часто. Я видел там пару летсплеев. Так, а что такое? Нет электричества. Молоток. Хорошо. О, куда-то назад просто. Уи-уи. Ёлочка, да, это же у нас сейчас скоро будет Новый год. Так, записка. Так. Ключ. Как же ключ достать? Ну-ка. Молоток? Оп. Ты чё? Чё делать? А чё? В клетку надо, чтобы... Да? Все, я понял. Типа, если я какой-то громкий шум издаю, мне надо все за тобой убрать. И тут какой-то ключик. Прикольно. Я не знаю, что делать, ну ладно. А где он? Это что за банимен, блин, какой-то? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Да, угадай. Нет, не угадал. Ладно, пофиг. И, пожалуйста, чтобы не спалил. Фух, видимо, показалось. Тогда уходи, давай, уходи. Так, а что мне делать с этим ключом? Окей, у меня есть ключ, а чего он? Коробка, может. Пилка по металлу и изолента. Хорошо, изолентку куда? Так, а почему нет электричества? Если вот так... Не, электричества нету. Опа. Все, я вспомнил. Я летсплей смотрел. Так, теперь нам надо вспомнить пароль. А как пароль придумать? Тут есть буковка 3, тут есть буковка 0, тут есть буковка 7, тут есть буковка 6, тут буковка, и тут есть буковка 7. Так, что-то я видел на той бумажке. Пароль это север, запад, восток и юг. Так. Север. Я уже ничего не помню. Так. Я тупенький. Так, давайте встанем где-то по центру. Вот здесь. Восток. 0. Сейчас. 0, 6, 3, 7. Тут же 3, да? 0, 6, 3, 7. Окей, давайте, погнали. 0, 6, 3, 7. Не открылся? Нет. Тогда, я помню там вроде, или ты, погоди, 0, 3, 6, 7. Погнали вот так. 0, 3, 6, 7. 0, 3, 6, 7. Открыть! Да! Открыл. Так, дверь открыть. Открыть. Где открыл дверь? Ну вот, она закрыта. С другой стороны. О, дверь. Какая дверь? Давайте... все, вот эту комнату я помню точно, если сплев. Там еще маска. Мне друг помог ее вытащить. Так, респлеев. Я помню эту комнату на всю. Тут шкафчики, тут можно найти сейчас какая-то часть от кирки, рукоять, если вас, да, рукоять нужна для этого, все, я что-то вспоминаю из дисплеев. Так, это двигаем. А дальше я не помню. Вот это? Вот, да, вот это что должно упасть. Это у нас гвоздок.
Задер. А как закрыть дверь так же, да, надо? Закрыть. А, ну да. И выключить щиток. Так, вроде все, да? Вроде да. Ладно, спрячемся. Надеюсь... Ой. Нет, фух, блин, я уже боюсь, что я сейчас открытым буду держать. Так, когда он придет. Это стрёмно. Так, опять Бонимэн. Да, я смотрел летсплей. Я один раз прошел, вот, и я уже позабыл. Я давно-давно играл. Да. Она у меня эта игра давно еще осталось. Я уже ничего не помню, как тут играть. Я просто раньше играл. Так, что? Походу, скоро, мне кажется, побег будет. Да, если я не ошибаюсь. Скоро должен быть побег. Ну да, я должен бежать. Так, болторез. А вот болторез от унитаза нет. Нужен винт. О, вот для болтореза. Кирка. А, погоди. Как а если... Так. Оп. Отвертка. Отвертка нам нужна вот для вот этого, да? И тут гвоздодер. Ой. Гвоздодер. Это не шуточки. И гвоздодера у меня нет. Да. Потому что я уже что-то помню, что-то не помню. Вот я проходил только первую минимум часть. Остальные я вроде... Не проходил. Уже, да. Что это за шум? Так, а вот дальше я не помню, потому что если я помню, тут больше нету никаких типа секреток. Ну как я помню. Где он? О, спасибо, Бонимэн! Кровавое лицо. Что-то такое страшное, а? Можете втащить. А, так умеешь кирка. А почему я не могу втащить ему с кирки и убежать? Что здесь не так? Да ну нафиг, я пошел. Ой. Он меня еще убьет. Нет. Нет, блин. О, Schoolboy Runaway. Игра вот тех же создателей, что отметили, если я помню. Да, я в начале, когда так, надежно заперта. Все, а у меня это последняя жизнь. Тут 2 жизни вроде. Открыть дверь. Так. Он же там что-то нам принес. Погоди, что это такое? Рычаг, спецключ. А тут что? Тут у нас ничего. Я думал, тут что-то есть. Так, лифт. Лифт. О, что это такое? Дверной засов. О, все, я вспомнил. Надо его, короче, допереть. Надо его запереть, включить электричество и включить лифт, если я помню, да? Да. А лифт будет ко мне легче. Рычаг у меня. Он должен мне будет долбиться мне в дверь. Ну, конечно. Я же он маньяк, Бонимэн. А я Алан, да? Меня же Алан зовут. Открывай быстрее! Блин, если прикиньте, я еще не успею. Ну живо открывай дверь! Не буду я тебе ничего не открывать, какашка. Ты меня похитил вообще-то. Вообще обнаглел. Бай-бой. Так, я вспомнил, смотрите. Да. Ну ладно, туда мне нет смысла идти. А, чё? Ага, где ты, черт возьми? А ты меня уже не даешь. Ну, есть туда смысл идти? Да, нет, не пойду. Мне надо нормально сбежать. Будь ты проклят. Так, в какую сторону? Вот в эту, да. Фух. Все, сбегаем. Сбегай, давай, быстрее. Там какая девка должна, не помню.
Паутина, фу-фу-фу, убирайся. Пилка по металлу. А для чего она? Я думаю, тут под конец. И я пришел за 9 минут. Следующая глава. Погнали, следующая. Сегодня у подруги Schoolboy Runaway. Кто не играл, поиграйте в поле. Мы с вами... Я уже играл в нее. Так, как ее там звали? Эмили? Нет, да, Эмили. Так, эту часть я больше всего знаю, потому что... Не знаю почему. Потому. Так. Ночевую. Так. Может, что-то здесь есть? Нет. О, там какая-то бумажка. Надо попасться, мне кажется, в капкан, потому что... вот, что-то есть. Пароль. Нет, все, я что-то вспоминать начал. Короче, если я помню, не ошибаюсь, то... Так, я закрыл, я выключу, потому что... Да. Все, я вспомнил. Код должен быть на двери. Да, все. Попадаемся. Вот так делаем. Давай. И обратно как... Так. Я ничего не делаю, я хорошая девочка. Я вот сижу. Дверь, кровать. Что обычно. Мне тут на завтрак мыло. Вообще крутя. Так, ладно, ждем, пока он откроет дверь. Открывай дверь свою. Негодник. Чего не открывает? 630. Надеюсь, я ничего не сделал. Фух, сразу все на месте. Так, 630, все, я запомнил. 630. А это куда? Тут только так, пароль, вот. 630. И открываем тут ручка. Ручка. Так, это я закрою же, да? Нет. А ручка для чего? Может, тут что-то ручка надо? Дверь. Нет, тут нет двери. Так, погнали в эту... нет дверной ручки, вот. Так. Шкафчик. Гвоздодер? Да? Да, гвоздодер и... Да, нет, это лом. Холодос. Что есть холодос? И нет ничего. Охрененно. Бро, что нам... Погоди. О, ни хрена себе. Ух. Так, а я-то куда... Так, работает, открывается? О, открывается. Оп. Она работает? Так, походу это от этой двери. Да! Тут... О, рычаг. Да, все, я вспоминаю что-то. Надо его ложить сюда, потом закрываем, засыпайся, и все, прячемся обратно в клетку. Да. Это я-то девочка, которая спасла Алана, да. Я спасла его. А я спасла Алана. Он еще возьмет? Пожалуйста. Фух, все, вроде... А куда он идет? Нет. Походу на этом Алану будет, да, как я и думал, Алану будет относить. Только насколько это долго будет? Потому что мне еще надо в его комнату успеть. Ладно, все, пусть, можно выходить, да? Да. Все, я вспомнил. Он придет до того, пока я... Что я делал? Он тут бешеный, что ли, или что? Что-то нет, там ничего. А зачем его комната вообще? Подожди, ее. Так,
бочка с маслом. Чего нужна мне бочка с маслом? У меня в рот? Так, ладно. Теперь у нас есть эта комнатка. А что эта комнатка мне дает? Ничего. Пойду-ка я обратно сюда. Так. Что же здесь можно? Не, рано, что тут можно сделать-то? Тут... Фух. Ладно. Так, это же дверь открыта. Да? А, да, она же открыта, я думаю, она заперта. Карнадаль. А мы знаем карнадали, потому что за ними скрывается плоскогубцы. Потому что из прошлой части я понял, что это полезная вещь. Что такое? А, это гирлянда. Так. Плоскогубцы, да? Ляточку. А, все, тогда окей. Здесь, я думаю, тут, конечно, что-то, там какая-то аптечка будет, но тут ножницы. А для чего нам ножницы? Это реально. Нафиг мне нужны. Так, вот это что такое? Что-то мешает открыть дверь. А, вот какая нить. Нить. Ой. А по лицу-то это нормально, что мне ты хотел мне? Ю-ю. О, вода, ведро, вода, ведро. Ведро, я так понял, для чего нужно. Я же могу выбраться. Ту-ту-ту. Понятно. Там что-то лежит. А, там ржавый винт, понятно. Значит, мне надо налить воды. Там воды можно налить, если, не знаю. Там еще что-то валялось. О, вода с водой. Теперь с водой. Так, я должен сначала выключить свет, а потом уже закрыть. Потому что я боюсь такими темпами привести. И зачем мне для здоровья? А, нет. О, маслица. А я помню, там есть где-то с этим. Сейчас. В комнате, да, вот этого с маслом. Да, с маслениц. С маслом. А это для чего? Походу для ржавого вентиля. Потому что такая его. А его надо повернуть. И все, да? Теперь куда идти? Сюда? Да. Что это нам дает? Что дальше нам делать? Это реально секрет. Так. Пойдем что-то поищем. Погоди. А если вот за этой ключи? Нихрена. Ключи вот реально. Чего? А тут... может от этого? Хотя нет, там с другой стороны было написано же. Шток. Походу, да. От щитка. Что такое? Не хватает предохранителя. Предохранителя. Вот можно? Нет. Так, тут вот нету ничего. Так, что одно вот это? Есть где-то. Так, вот там, это что? А, надо поднять. Так. Нужно поднять лифт. Так, что надо? Где? Пойдем дальше. Может, меня? Да не, вроде у меня. Кстати, вот эту дверь надо держать. А, можно потолки. Ну-ка. Да. Ой-ой-ой. Закрываем. Так это была закрыта дверь. Так это была открыта. Все открыто. Все, вот все остальные двери были открыты. Да, фух. Чё придет? А чё так долго, кстати, было у этого Алана?
Блин, прикинь, что он что-то спалит. Так, все, он идет обратно в свою комнату. Подклонить. А, он, я понял, для чего. Он нужен для вот этого. Все. Так, теперь я помню, надо сюда. Какие-то банки. И надо 24 вольта. А, вот вольт, да? Так, да. Так. Хорошая идейка. А? Вот от этого, да? 8360, это от этого. 8360. Я походу понял куда. Я походу поняла. Ой, поняла. Так. Да. Пожалуйста. Запер за другую сторону. Ё-моё. Черт возьми. Нет, помоги. Да, через канализацию. Пожалуйста, открой. Откройте. Открой. Кто-нибудь. Давай бегом. Все. Это Алан? Да, это Алан. Привет. Спасибо, что меня вытащил. И это вторая концовка. За 12 минут, ребята. Кстати, сколько нашел? 20. Следующая глава. Это у нас какая-то тоже глава. Так, погнали. Скубырновый. Сколько я уже рассказывал об этой игре. Ну, она не такая прикольная, конечно. Ну, тоже прикольно. Фух, Юджин. Да, это Юджин же был. Да, я помню, там их звали, это Юджин. Тут ничего. Вот Юджина я знаю. Ну, то есть я знаю, как проходить эту. Юджин я знаю, короче, смотрите, я все помню. Так, потом. У меня сейчас, да, испугается ворона. Тут должен быть ржавый ножик. Я забегаю обратно. На меня лает собака. Вот, что ничего не произошло. Я могу срезать вот так. И забрать ключ. Ключ этот уже от той комнаты, да. Все, я все помню. Хотя, может, не от той комнаты, я просто не помню. Только пальцами похрустеть. А ну заткнись! Погодите, это сколько он жертв у себя и это... Еще... Кстати, тут есть даже секретная концовка в этой игре. Я вам ее покажу. Да, то есть не в игре, а в этой главе. Короче, я еще могу спасти какую-то девку. Да. Сейчас покажу. Все, давай, вали. Собака, ты чё меня сдай? Ворон. Все, спасибо. Так,
Включаем свет. Тут сразу. Это мы тут отрезали. Тут уже ничего нету. Холодильник. Колбаску мы не едим, а то он потом нас наругает. Так. Печь. Тут тоже в ней ничего нету. Так, теперь надо нам включить свет. Свет, то есть какой-то цвет. Так. Это надо откроет вот сундук тут. Так, 3,56, 3,56, 3,56, 3,56. Вот эту концовку я сейчас быстро пройду. 3,56. Кусачки, кусачки, кусачки. Так, берем эту. Выключаем свет. Вот здесь. Так, включим свет, да. Кусачки это. И тут сейчас упадет мусор. Оп, оп. Можно валить. И тут надо положить. И все, можно идти обратно к своему дому. Так, это гаечный ключ, да? Да, это гаечный ключ. Ключ. Так, а ну заткнись. Конечно. Ну, эта концовка, она самая простая, мне кажется. Ну, для меня. Потому что я ее знаю наизусть. Просто наизусть. А что ты сюда именно приперся, ты тупой? Тебя ломить, а? Гаечным ключом-то по башке. Пошел такой деловой. А что он все это время делает? Хавает людей, что ли? Каннибал? Давай, иди. Я тут король. Юджин. Почему они не могут взять и просто нахреначить этому чубрику? И тут... что это такое? Это смазка вроде, да? Да, смазка. Закройся. Отсылочка на скубой, потому что мы тоже скубой только отверток. Ну да, вы поняли, короче. Ай. И тут ключ. Да ё-моё, ключ. Сейчас будет спецзадание. Почему? Потому что сейчас прозвенит звоночек. Ненавижу звоночек. Погнали. Так, забираем ключ, и все, можно валить. Все, можно валить. А этот ключ от шкафчика. Так, а тут находится от топора. Мы топором сломаем вот эту дверь. И опять издадим шум. Кстати, если он туда пойдет, то можно словить еще и баг. Да, баг. Баг. Бедный маньяк, он второй раз, сейчас мы его в двери запрем. Так, куда ты надел? Фу, да, сейчас баг был. Баг. Баг. Смотрите, почему. Ну, ладно, да, я вам сейчас покажу. Сейчас он не прозвенит звоночек. Я не буду говорить, почему. Но нам нужен стул. Так, даем ему стул. Стул, кстати, можно еще. И вот сюда ставим. Где? Просто наверху. А, не здесь? Там. Да, там. Ролик кассета, но мы ее послушаем тоже. Нам нужен лампочка. Лампочку мы ставим сюда. А вот это забираем. Ключик обратно. Вот. Положим ключик. Потом поднимаемся наверх. Тут у нас будет где-то лампочка вот здесь. Оп, включаем. Да, включил? Да. Так. Всё. Так, тут у нас будет топора, где можно еще раз. Тут, вот запомните, всегда, не всегда, да, всегда тут есть
Отвертка нам нужна, чтобы сделать... Что? Я застрял. Я застрял. Почему я застрял? Почему? Я застрял. Да какого хрена? Да какого хрена я застрял? Маньяк, приди сюда, умоляю. Умоляю, маньячего. Блин, почему мне сейчас он нужен так? Почему? Почему я застрял? Как? Как я застрял? Могу чуть прицепил, что ли? Почему? Вот я двигаю жри. Да идите вы, баню. Рейза на минуту уже. Ну ладно, мы потом доиграем. Мне придется начинать все заново с Юджина. Всем пока-пока, потому что у меня залагала эта игра. Всем пока-пока.